Приближается весенний сезон охоты на водоплавающую птицу, и к ней уже готовятся все охотники, любители и профессионалы. В первую очередь оформляют документы, поэтому весна и конец лета всегда самая горячая пора для сотрудников отдела лицензионно-разрешительной работы МВД столицы. Тем более, что в этом году вступили в силу изменения в ряд оружейных законов. Подробности в сюжете Афанасия Николаева. В лицензионно-разрешительном отделе столицы практически постоянные авралы. Ежедневно получают и продлевают разрешение до 100 жителей Якутска. Порядок остался прежним. Медосмотр, справка от психиатра и нарколога, заявление и акт от участкового. Инспекторы отмечают, если нет нарушений, все пройдет быстро. Чтобы правильно, быстро оформить, это надо весь пакет документов, во-первых, собрать. Медосмотр, чтобы все было. По срокам желательно не пропускать разрешения, чтобы нарушений никаких не было. Чтобы последствий никаких не было. Вот, все, в принципе, все, в остальном все нормально, у нас по срокам все идет. Всего в столице республики зарегистрировано больше 36 тысяч стволов. Помимо регистрации новых, сотрудники отдела изымают незаконное оружие, причем большинство сдают сами граждане. С начала года левых стволов набралось уже больше 60, ведь за каждый из них полагается немалое вознаграждение. Добровольная сдача на возмездной основе. Нарезное оружие 8 тысяч стоит за одну единицу. Гладкоствольное оружие 6. Оружие самообороны, то есть травматическое оружие. И газовое оружие, пистолеты 4 тысячи. Инспекторы отдела постоянно ведут работу по борьбе с неправильным хранением оружия. С начала этого года было украдено уже 2 ружья. Основная причина – халатное отношение владельцев к собственному оружию. Либо приехали с охоты, поставили ружье не в сейф, а в шкаф. Либо это собирались на охоту, оставили, уехали. То есть вроде у граждан есть и сейф, и все, но по своему какому-то небдительному, как бы сказать, вниманию допускают такие нарушения. Кроме того, теперь медосмотр действует в течение года. А если у соискателя есть судимость за тяжкое или особо тяжкое преступление, лицензия для него закрыта навсегда. Афанасий Николаев, Василий Слепцов, НВК «Саха», Якутск.